Опа. Придурки, надо поменьше класть. Ее, давай, мы сейчас спалим. Дерево. Что, хлеба нету? Я жарю. Давай ногой По садись. 2 кусочка, Стас говорит. Ты, Люк, садись так, коврик. А вот и хлеб пожарить. Хлеба. Да, мастер. Вау. Мастер золотых рук. Хотели с тоненьких рук. Он мастер. Погоди. На хлеб-то не надо. Блин. Зачем это делаете? Мастер золотых. Зачем?